Ой, спасибки! Меня впустили в машину. Если что, не домой едешь, я тебе заранее скажу. А? Ты если что, не домой едешь. Ясен хуй. Что, дурак, ебать? Твоя мать сказала, ты не домой едешь. Я знаю, блять, у меня велосипед в этом. Где кейсик? На. Заранее. Базару нет. Подготовленный ради тебя, блядь. Помню, блядь, снимаешь, сука. Счастливый владелец Октавия заебал. Когда страховку сделаешь? Перед нами торпеда сектор 5 Toyota Avensis 2009 года с двигателем 1.6 атмосферник с 100 с хуем кобыл. Ну кого это ебет? Когда Паша, блядь, за рулем нахуй, там явно... Нет. А, блядь, выдру. Посмотри на качество. Да это лайба, бля, брат, я не могу. Что ты за приложил? Black Magic. Пизда руль. Ай, бля. Не, качество вообще пизда. Типа, давай еще ебануть. Бля, мне кажется, когда включается камера, у Паши нахуй какая-то вторая личность. Не включайся, брат! Держи, брат! Ебать! Блядь! Ой, нахуй! Я тебе говорил, пиздуй страшно, блядь! Не, брат! Урбанизм, блядь! Повернули, блядь! Короче, Павел входит в Блядь, ты поворот. вырвал с корнями эту хуйню, где-то пластик. Ебать, что я мамке скажу? Блядь, мы ехали с Пашей за рулем, Паша решил повернуть, блядь. Резко, нахуй. Так это Ладно, я перебор резко повернул. А ну. Да нихуя себе, Вася. Паша, повторять не надо. Что такое? Ничего себе нормально. Блядь, тихо. Улетел нахуй. Меня снимаешь. Я вообще за кадром должен снимать. Не, вот его как раз, вот его снимай. Вадим, а ты куда пошел? Папа нас уебывает, да? Саш, дай ссылку. Его Саню сними, блядь. Посмотри на его, да. Кучер ебаный. Слушай, барыга, за сколько машину продаешь? Какую? Вот эту. Это не моя. Вон там Бэха стоит моя. А ключики покажешь, брат? Сколько ключики? Блядь, Да, с собой. да, Слушай, сколько стоит? куда лежит на первом, я уверен. Стоит? Сколько на рынке брал? 40. Светить на небе, меня несет туда, где я не был. В голове хлоп, в голове пепел. Как ты скажи, зачем тебе цепи? А мое солнце светит на небе, меня несет туда, где я не был. В голове хлоп, в голове пепел. Как ты скажи, зачем тебе цепи? Может на так забирали плавали, но все ништяк, убирали главали. Заходим в так, давай братка навали. Тут не прав, давай просто завали. Мир наш так тесен, ты пойми, брату. Нужно не так, убивает глоту. Пусть это жизнь, одним молоту. Свобода есть, а вот поводу. Ты калибри, знаем калибри. Нету фарт, значит погибнет. Погнали. Буду лайк, одного тебя пари. Мне нужен страх, ты ничего не говоришь. Мелочь свою дрочит. 8,50. 8,60, блядь. Что делать? Какого хуя? Ты, блядь, великий математик. Давай мелочу. 30 Здесь нету, блядь. Нету 30. Дай всю мелочь.
20-ку хотя бы. У меня, блядь, Ну, даже сука, кошелька Артём, с собой нету, нахуй. Что, где-то 30 центов Я вообще? тебе говорю, у меня кошелька нету, я дома оставил. Я ж не думал, блядь, что мы пойдем это заправляться, блядь. Не то, что нахуй там. Пизда, разбулена, пиздец. Давай чипсами таким. Что ты нашел? Да. Опа, вот так. А какая колонка? Третья, бро. Тупо мелочуху высыпал. Здрасте. I need 9 cents. Nine cent. 1 second. Паша, дай 9 центов по-братски. Есть 10 центов, нет? На, и, сука, иди отсюда. Давай, речь, иди садись, блядь. Блядь. Деньги посчитать, сука, не может. Да ну, блядь, там заминочка вышла. Дебил. Блядь. А сколько мы залили? Сколько литров? Литров тебе заебись? Да. Все, поехали. Блядь. What did you do to the car? What I've done, it's been remapped anyway with it's hybrid turbos anyway. So, Hybrid turbo? Yeah. So it's a custom map. Oh, sleep car. It's selectable map, so I can change it to more pops and bangs. 2 seconds. Fuck. О, бля, хуи нахуй! Ой, блядь! На бордюрчик залетел нормально. залетел. А что это было? На 2 колеса встали, блядь, или что? А ну, слышишь, поехали. Бля, Макс уже нахуй. Давай, видим, смотри. Я забыл. Я забыл, бля. Что ты не был готов? Что тут Паша за рулем забыл? О, помнишь, раньше одна палочка была, уже у нас
нас топливо пополняется. Пополняется, ну. Поэтому 65, а так как 2 палочки, это больше сотни, значит. Опа. Я сейчас нахожусь на борту вертолета. Я нахожусь на борту вертолета вертолета, блядь. Да я уже все поплыл нахуй. Что шутишь, блядь? Верточёрта какого-нибудь. Ярик, видеорегистратор. Блядь. Ярик, блядь. Ярик, бачок. Бачок, пути. Ярик хуярый. Не, давай только судьбу Ярика не будем. Опа, блядь. Не надо. Марк хороший был. Бля, тоже Тойота. Ебать все. Блядь, слава богу, Вадим съебал домой нахуй. Вот где-то так, только в 2 раза быстрее мы ебашили. Да. Я ж говорю, там по 200 было.